Skywars на хайпикселе. Если вы смотрели мое прошлое видео про голодные игры, там где я, по-моему, четверых или пятерых убил и затащил, занял первое место, то я там обещал то, что после, после голодных игр я сразу выложу Skywars. Чтобы вышла новая серия, то есть третья голодных игр, вам надо набрать три лайка всего. То есть один я, наверное, поставлю, и два наберете вы сразу как я это увижу, я сразу выпущу новую серию голодных игр, то есть третью. И там такие же будут правила, даже не правила, как это назвать, критерии. Так. Так, запись идет. Да, идет. У того чувака ник Дэн ТДМ. Я последнее время почему-то... Я не знаю, Дэн ТДМ, кто он вообще такой. Не Дэн ли это Плей, Дэн Плей там. Так, мы его скинули. Так. Должен ли мне идти на центр? Давайте, я хочу ПВП, так что давайте пойдем на центр. Так. Так. Нет, никого по не нужно было. Ладно, они походу были в тиме, это плохо. Ненавижу тиммеров. Я сам не люблю в тиме играть, потому что это нечестно. Если, например, игра, например, как колония Варс или б2 то там критерии, надо игла играть в команде. А так, когда один ну то есть каждый сам за себя и там в тиме, ну, так неинтересно просто. О, железный меч. Если у меня еще и лук будет, то это вообще жесть. Да, вот это хороший спазм. Повезло, что я именно на этом острове. Если у меня был железный меч, то у меня постоянно именно смешки были. А сейчас как-то повезло. Главное не слиться. Первый же раз. Так. Хм. Меня окружили? Нет. Я лучше спущусь вниз и буду их ждать. А. Наносим комбо. Так, яблочки, яблочки. Так, нормально поредению. Так. Что за? Окей. Давайте подождем, пока он простроится. Ладно. Сейчас тоже можно. Так, ну уже можно считать два слива. Остался я и еще два человека. Так. Вон там я вижу одного. Давайте, в принципе, пойдем на центр. Так. И вещи я лутать не буду. Вон они ПВПшились. Как я ненавижу эти моменты. Давайте еще одну или две игры сыграем. Нет, ну вы это видели? У меня был шанс на победу. Охренеть. И больше всего именно на центре, именно на этой карте выкидывают. Именно на центре и на этой карте выкидывают. Это меня, блин, так бесит. Мне еще не нажимается, капец. Саймон, хм. сейс, go. Окей, попытка номер два. Так, заходим на хайпиксель. Еще лучше. Я не смог зайти. Заходим еще раз. Так, хайпиксель. Так, ну вроде бы я зашел. Так. Скайвар слонен. Хм. А я походу не один не мог не могу зайти. Так. Diamond Face. Bravel PvP. Давайте тут что ли в so Games поиграть. Что? Почему не работает? И, походу не один я не могу зайти. Ладно, походу или хайпиксель баганул, или у меня лаги. Ладно, я думаю, вам серия понравилась. Я почти затащил второй раунд, во втором слился, как лошок. Поэтому, я думаю, давайте заканчивать. Поэтому я, наверное, еще одно видео сниму, когда сразу пропадет эта проблема потому что это видео получилось очень короткое поэтому всем спасибо за просмотр подписывайтесь на канал если вы впервые ставьте лайки с наступающим вам с новым годом всем удачи всем пока пока